Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Сегодня у нас замечательный классический камин Валенсия Грант. Давно у нас таких не было. Все больше сейчас современные заказывают. Ну вот, пришла пора для такого шикарного классического камина. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Валенсия Грант это большой камин с натуральными колоннами, с круглыми, да, то есть не половиночка. Бывает просто Валенсия, а Валенсия Грант это всегда максимально максимально шикарное исполнение. Ну, естественно, немножко побольше, вот кому позволяет место. Вот обратите внимание, да, это большой камин, ширина у него 1,55 м. Сколько? 36. Внизу, как обычно, показываю пальчиком под видео, будет описание данного камина и ссылочка на все камины из этой серии, из серии Валенсия. Вот, посмотрите, как здорово получилось. В верхней части столешницы имеется такой вот выступ прямоугольный. Это чтобы сверху лучше смотреть на очаг, да, чтобы не загораживало. Большие колонны я вам уже показывал, да, массив. Ну и, конечно же, изюминка вот данного камина, да, это открытая топка. Я сам был огонь, сейчас потух немного, хотя дым еще идет иногда. Да, то есть здесь у нас стекла нету. И, да, видите, что делается? Это очаг 3D. В данном случае большой размер, метровый размер очага. Очаг работает на воде, увлажняет воздух. Как вы слышите, есть потрескивание дровишек. С помощью вот этого пультика можно громкость регулировать звука, либо вообще убирать, а также вот этими двумя кнопочками, да, плюсик и минусик, регулировать интенсивность вот этого дыма. Он же у нас пар, он же у нас огонь. То есть это испарение воды, и это испарение подсвечивается, и кажется, что это такой живой огонечек. Ну и заодно при этом увлажняется воздух. Функции обогрева у данной модели нету. Тепло ли тебе, девица? Да ты что, старый? Очумел, что ли? Видишь, у меня руки и ноги замерзли. То есть здесь только декоративная функция и функция увлажнения воздуха. Посмотрите, какой у нас чудесный получился цвет. У нас натуральный шпон. Очень красивый. А вы можете выбирать любой цвет. Любой из тех, которые найдете на нашем сайте. Либо можете прислать фотографию вашей мебели, и мы подберем. Все сделаем. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. Также внизу, показываю пальчиком, будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Мама дорогая? Нет, А что? это из министерства. Из министерства. Да? Какой размер, какой цвет. И сделаем ваш вариант. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы.